був, бачив. Нас е, Володю називають е, монах. монах. Володя, е, Володя Монах. Е, він е, чому, ну, це дійсно так було, хлопці не будуть мені збрехати, що коли, можливо, Толю, розкажи, бо я ну, так багато говорю. Виходить, в основному, постійно при заступлінні на барикаду, він завжди читав 90-й псалми. 90-й, 22-й, 22-й. Книжечку даже покажи свою, которую он читал. И итальянские репортеры засняли, получается, вот это, как он стоит в каске, в маске, в этих очках сверху, полностью по амуниции, читает нам эти псалмы. Он даже фотографию ему скинул, к сожалению, батарея севшая, показать не сможет. И она порвала а буквально за двое суток, эта фотография. Она прошла полностью все на Грушевского, от начала и до конца. Действительно, вот он нам постоянно считает. Расскажи Вовчик моется и дым Ну так это им лучше сам я я читал. Он получается, читал нам тоже псалмы, и немножко ветер пошел в нашу сторону, а перед этим как раз зажгли скаты для того, чтобы милиция не могла рвануть в нашу сторону. Как бы придержать их немного, потому что якобы поступила информация о попытке штурма, что они якобы будут нас штурмовать и дым шел в нашу сторону. Как только он достал эти псалмы, начал считать. Хотите верьте, хотите нет. Ветер резко изменился, сначала поднялся трубой вверх, и потом лег полностью на внутренние войска. Всем дымом, полностью все. И вот после этого целый день, вот сколько жгли скаты, дым накрывал только милицию. В нашу сторону ни нашу разу после этого даже не было, подумал. Да. Ни разу. Вот это действительно, это тоже истинная правда, которая была вот там на Брушенске.